Давайте, так, розминка була. Опа! Очковый, да, пацан? Он умеет прыгать? Сейчас посмотрим. Охуенно! Дядя Вова, ты ничего выдаешься. На переднем колесе как Гаррис подъехал. Что, Алексей, вперед! Да, кажется, подниматься тяжело. Такое ощущение, что тут в конце, блядь, тяжелее. Ёб твою мать. Заехал? Да. Опа! Как красиво стоит, а?